Всем привет! И вот мы разожгли костер и будем делать шашлык. Сейчас разгорится, и мы осторожнее. Помахай, папа, ручкой. Всем привет, это мой папа. Папа, ты на ютубе будешь. Не надо на ютубе. И вот. Что, морозит-то зачем? Короче, мы разожгли костер. Почти что сделали крышу. Сейчас будем снимать, как мы будем делать шашлык. Да, шашлык. Тут что? Ничего. Вот палочку я тут спилил. Сейчас покажу вам. Вот палочку я спилил. Вот палочку я спилил. Вот эту палочку. Я ее возьму, наверное, для террариума. Вот эту палочку. Да. Если честно, я буду лайфхаки снимать. Лайфхаки. Вот. Вы, короче, будете делать со мной, да. Это, наверное, я брошу в костер. Майнкрафт вообще. А, да, кстати. У меня недавно я заработал оранжевую полосу, синюю полоску по карате. Это очень классно. Кто живет в Казахстане, в городе в Темиртау, возле корзины есть магазин, и там на магазине написано карате. И сбоку я там. На баннере? Да. И вот, смотрите. Минута молчания. Так, сейчас мама приготовит шашлык, и будем мы. Да. Ты. Фу. Смотри, дубина. Опа. Блин. Тяжелая. Моторы. Да, очень тяжелая. Блин. Буду качаться. Я буду качаться. Не надо подкачаться. Надо подкачаться. Опа. О, папа, ты из камня? Молот. Вот это вот половинка, это говорю, еще более-менее вот такое. Так. Меня зовут Влад. Ну что вам показать?